Всем привет! Сегодня хочу поговорить о процессе обучения, но конкретно о 10 мифах, самых популярных, как мне кажется, которым оброс этот процесс, то есть то, во что мы верим, но то, что не является истиной на самом деле, или частично является истиной. Я хочу сегодня это разобрать. И первый миф, который, как мне кажется, до сих пор не теряет актуальности, это то, что каждый из нас имеет свой стиль обучения, а также то, что у нас есть правополушарные или полушарные люди, которые там творческие, математические, ну, в общем, вот это все. То есть разделение людей по каким-либо признакам, что вам лучше слышать, трогать, чувствовать, не знаю, писать и так далее. В общем, разделение вот этого всего, что у нас есть какое-то предпочтение у каждого из нас, и если мы будем конкретно по вот этому способу учиться, мы достигнем каких-то высот. Дело в том, что ученые, как ни пытались изучить этот вопрос, никакого результата не было. То есть нету каких-то определенных у нас таких жестких установок, которые нам дают конкретный результат. То есть нет какого-то предпочтения. Ученые заметили лишь что на подачу материала очень сильно влияет то, какой это материал, какой вы навык хотите освоить, то есть качество того материала, который вы пытаетесь выучить, потому что, например, если вы хотите научиться играть на пианино, вряд ли вы будете много читать на этот счет, как нужно играть на пианино, лучше вы будете как бы кинестетически дотрагиваться до него и так далее. То есть, в принципе, в большей степени это зависит от подачи материала. С другой стороны, ученые заметили, что чем в больших формах, разнообразных формах подается информация, тем лучше. То есть, чем с большим количеством форм информации, которую вы хотите выучить, вы встречаетесь, то есть вы ее послушали, вы на нее посмотрели, вы написали какие-то задания, вы пообсуждали с кем-то эту информацию, тем лучше. То есть чем больше взаимодействия, чем больше источников получения информации, форм источников информации, тем лучше. Поэтому миф, конечно, неправдивый, но он как бы нам говорит, что лучше использовать все, что у вас есть, весь инструментарий, тогда точно наверняка будет, вы запомните. Второй миф, но скорее убеждение, если честно, что зубрежка все-таки работает, и перечитывание это все-таки что-то более-менее надежное, то есть какие-то такие вот вещи, к которым мы привыкли. Потому что сколько раз я уже слышала и читала насчет того, что, конечно, все эти новые способы, там интервальность, повторение, припоминание, это все, конечно, хорошо, но это долго, муторно. Я привык к тому, что вот у меня остается там 2 дня до экзамена, и я позубрю, и я сдам, и отлично. В принципе, да. В долгосрочной перспективе зубрежка работает. Она показывает лучшие результаты. То есть, когда вы загрузили в себя много-много информации, сдали тест, и все. Это в краткосрочной перспективе. Если же вы хотите что-то выучить на долгосрочный результат, то есть когда вы хотите выучить что-то, что вы хотите помнить не только до экзамена, но и после него, здесь уже все-таки придется другими способами поработать. Поэтому зубрежка, она, конечно, работает, но на очень короткой дистанции. Перечитывание вообще не работает. Сколько уже есть исследований на то, что перечитывание очень пассивное, оно дает только узнавание текста, а не запоминание. Следующий миф нам говорит о том, что нужно сосредоточиться на чем-то одном. Если вы будете распыляться на много предметов, на много направлений, вы ничего не достигнете. Отчасти это правда. Потому что если говорить в контексте мультитаскинга, мультизадачности, то да, это плохо. Потому что многозадачность – это когда вы много чего пытаетесь одновременно сделать. Но в этот момент вы постоянно переключаетесь, вы забываете, что вы делали. В общем, это тратит очень много времени, это ухудшает ваши результаты, так делать не нужно. Но если вы действительно, как бы, у вас есть там несколько предметов, и вы решаете вот один предмет от и до сделать, и потом только переключиться на следующий, это плохая идея, потому что нам нужны перерывы, нам нужно переключение, и если вы еще будете как бы переключаться между предметами в такой вот долгосрочной перспективе, то есть типа час позанимались одним предметом, час другой, это будет лучше, потому что ваш мозг немножечко отдыхает, перезагружается, в него поступает какая-то другая информация, потому что если из часа в час одно и то же что-то в себя загружать, то информация начинает смешиваться, начинает замещаться. В итоге, ну, по факту у вас запомнится очень мало, потому что в одном предмете достаточно похожая информация. Так что перемешивать предметы хорошо, полезно, это наоборот расширяет ваши знания, но нужно все-таки делать это достаточно грамотно, нужно не забывать про перерывы, и тогда будет лучший результат, чем если вы что-то от и до, а потом только следующее будете делать. Следующий миф, один из моих самых любимых,
любимых, потому что я долго, очень долго в него верила. Это то, что чем больше сидишь над учебой, тем лучше. Это немножко касается предыдущего мифа, в том плане, что нам кажется, что чем больше часов вот мы просидим без каких-либо перерывов над учебой, тем лучше. То есть, если мы там потратили 40 часов в неделю только на учебу, это гарантирует оценку. Но на самом деле нет. Важно качество того, как вы проводите это время. Потому что если вы занимаетесь перечитыванием, если вы занимаетесь зубрежкой, если вы не делаете себе перерыва, а бесконечно зубрите, читаете, пытаетесь как-то впихнуть в себя информацию, то смысла от этого практически нет. На самом деле вы гораздо хуже даже себе сделаете, если бы вы делали более грамотно, делали перерывы каждый час или каждые 90 минут, некоторые советуют. Ну, в общем, по своим ощущениям лучше каждый час делать перерыв, перезагружаться, переключаться от одной задачи к другой, плюс использовать активные процессы запоминания, перечитывания, припоминания, пересказ и так далее. То есть количество часов абсолютно не равняется хорошим знаниям, хорошей оценке. Пятый миф звучит так, что новые технологии лучше всего, и отбросьте все ваши конспекты, все какие-то там хайлайтинг и так далее. Все можно сделать в интернете, все можно найти в интернете. Зачем вообще заморачиваться, делать конспекты, делать какие-то там эссе, презентации, всякое такое. Как бы все уже есть в интернете. Отчасти это да. Но опять-таки ученые нам говорят о том, что механическое заполнение конспекта, анализ, все вот эти составления ментальных карт, опять-таки вручную, все вот этот ручной процесс, когда вы свои знания как-то ретранслируете, переносите на бумагу, раздумываете именно вот за счет того, что вы кому-то, например, пересказываете свои знания, это ничем не заменить, никакой технологией. Ну вот мы так устроены, что когда мы записываем свои мысли, они у нас облекаются в какие-то размышления, это провоцирует у нас сложный мыслительный процесс, который не запускается иначе. Да, мы можем это все набирать на ноутбуке, но все-таки механика нашей руки и наших размышлений, они там какие-то определенным образом связаны, и они определенным образом стимулируют друг друга, что помогает нам размышлять, приходить к каким-то нестандартным решениям, выводам и так далее. Поэтому если вам хочется углубить свои знания, улучшить, расширить и добавить как бы каких-то вещей, которые, ну вот знаете, до каких-то выводов дойти самостоятельно, лучше это делать через какую-то физику, через ощущения свои собственные, а не как бы опираться на новые технологии, хотя они, конечно же, хороши, они нам дали бесконечный доступ к массе информации, которая раньше нам была абсолютно недоступна, и это прекрасно и замечательно. Шестой миф, который сейчас вот сформировался, и мне кажется, его пытаются продвинуть некоторые люди, это то, что, в принципе, база не особо нужна, она уже зачастую устаревшая во всех науках нужна актуалочка, то есть актуальные какие-то вещи, актуальные знания, актуальная информация. И как бы вот старые преподаватели, они там не особо вообще в этом всем шарят, потому что сейчас слишком быстро все развивается. Отчасти это так. Есть очень много сейчас наук, которые так сильно и быстро продвигаются, что да, уже та база, которая там была буквально там 5 лет назад, она уже не особо актуальна. Но дело в том, что если вы хотите по-настоящему что-либо выучить и погрузиться в какую-то науку, быть экспертом в какой-то науке, быть там мастером и так далее, ну, в общем, выйти на какой-то определенный уровень выше любителя, выше просто человека, который что-то знает, то вам нужна эта база. Вы понимаете, что те базовые знания, которые вот они есть, да, они уже там, возможно, опровергнуты, возможно, они там уже вообще как бы полностью уже все перечеркнуто, но это тот путь, который проходит наука. То есть это тот путь, по которому шли люди, которые развивались в той науке, которой вы занимаетесь. То есть вы сможете понять, а как они вообще дошли до вот этого, что сейчас, вам, ну, как бы нужно понимать всю вот эту историю. И, в принципе, зачастую в базовых знаниях все равно есть очень много вещей, без которых нельзя. То есть это фундамент, на котором стоит наука, а без фундамента хорошего дома не построишь. Поэтому ваши знания должны иметь базу, возможно, устаревшую, возможно, уже не актуальную, но они должны ее иметь, как бы эту базу, чтобы вы потом могли надстраивать уже новые, актуальные, очень какие-то такие нано-техно, в общем, знания,
знания, но вы будете гораздо лучше это все понимать, гораздо глубже проникать в этот мир, то есть ваши знания будут гораздо-гораздо лучше, чем у тех людей, которые, ну, сняли только вот верхушечку и как бы пытаются в этом всем барахтаться во всех этих знаниях. Еще один миф, который преследует меня еще со школы, я думаю, многие тоже с ним сталкивались, это то, что нам говорили о том, что возьмитесь сразу за что-то очень сложное, и вот грызите, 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 и тогда вы найдете какой-то путь, вы найдете решение, но вы пройдете такой очень сложный путь, и вам, в общем, дальше уже будет не страшно. То есть нужно сразу браться за сложные, большие задачи, за какие-то такие вещи, ну, которые с первого раза не решишь. И здесь есть очень много подводных камней. Отчасти это интересный путь, есть определенное направление обучения, которое как бы говорит нам о том, что да, нужно так делать, нужно, если вы хотите создать какой-то проект, сразу его начинаете создавать, не начинайте с азов, а как бы создавайте и параллельно подтягивайте свои знания, решайте проблемы, так вы как бы на натуре вы сможете выучить все эти вещи, которые вам пригодятся конкретно, что вам пригодится, потому что вы уже на практике все это узнаете. С другой стороны, этот путь очень опасен, потому что вот мы там с энтузиазмом за что-то беремся, ну что-то интересное, мы беремся когда за сложную задачу, конечно же, мы ничего не понимаем, потому что в нашем мозгу еще нет сформированной системы, которая отвечает за эти знания, у нас нет просто этих знаний. А это очень сложный такой когнитивный процесс, мозгу нужно очень много времени, очень много информации, очень много сил, нейротрансмиттеров и всего прочего, чтобы сформировать новые знания. А вы так сразу бухаете на него и на себя что-то очень сложное, очень непонятное, какой-то такой комок непонятно чего, и вы пытаетесь его, в общем, разобрать, что-то с ним сделать, но это очень сложный и длительный процесс, ну, как бы еще сложнее вы его делаете, и очень быстро теряется мотивация, теряется энергия, вы просто очень сильно устаете, потому что мозгу слишком много энергии нужно для этого дела, и очень просто забросить это все дело. Я всегда за то, что да, можно покопаться в этой сложной ну, как бы задаче какой-то, в науке, еще в чем-то. Но отложить это на время и найти что-то попроще. Всегда есть учебники, всегда есть видео, всегда есть объяснение гораздо-гораздо проще, то, о чем вот идет речь в сложном задании. Всегда есть что-то попроще. Нужно всегда откатиться, поискать тот уровень, который вам сейчас понятен, который вам сейчас доступен для вашего понимания. И покопаться на нем, потом вернуться, потом еще чуть-чуть покопаться в сложном, откатиться и так далее. То есть нужно всегда иметь баланс, потому что потеря вот этой энергии и мотивации, она очень критична, потому что вы можете просто вообще все забросить, то, что вам действительно нравится, но вы взяли слишком непосильную ношу, слишком сложную задачу, поэтому находите этот баланс лично для себя. Следующий миф звучит так, что нужно обязательно иметь идеальное место для учебы, для того, чтобы сесть и спокойно учиться. То есть нам всегда кажется, что вот мы не можем сесть и начать что-либо делать, там, читать, писать, потому что у нас нет идеальной обстановки. Там что-то шумит, там грохочет, там нету места, мне здесь неудобно и так далее. Отчасти да. То есть хорошее место для учебы, которое для вас комфортно, где есть все необходимое для того, чтобы вы сели и занимались, это, конечно, хорошо. Но есть ряд исследований, которые нам говорят о том, что чем чаще вы меняете обстановку для обучения, тем лучше, тем более пластичным становится ваш мозг, и тем более пластичным становится ваша концентрация. То есть вам все легче и легче концентрироваться, потому что одно дело, когда вы сидите в тиши в своей комнате, вы учитесь, все прекрасно, у вас идеальные условия, но вот вам нужно, там, например, сдавать тест или что-то делать в аудитории, где кто-то что-то скрипит, шумит, под окном, там, например, косят газон и так далее. В общем, какие-то такие вот вещи, которые вас отвлекают. Если вы учились только в тиши своей комнаты, вам будет очень сложно сконцентрироваться. Но если вы учились в библиотеке, в кафешке, где-то посидели на улице, посидели с другими людьми, там, в общем, в какой-то такой обстановке, где уже были какие-то раздражители, и вы потренировались, вы уже научились концентрироваться непроизвольно. То есть вы постепенно расширили свои возможности своего мозга за счет того, что вы в разных местах учились, то вам легче сконцентрироваться, плюс вы не привязываетесь к месту, и вам легче вспомнить, потому что очень часто еще
бывает такое, что наш мозг привязывается к какому-то одному месту, он привязывает туда все знания, как бы, ну вот, к физическому какому-то месту, и когда мы попадаем в другие условия, нам сложно вспомнить, потому что обстановка другая, и как бы все, начинается паника, что я ничего не помню, потому что знания все остались где-то вот там. И продолжая немножечко историю про место и привязку наших знаний, миф о том, что мнемотехники могут заменить все наши знания. Потому что некоторые говорят о том, что вот расскажите какую-то технику, стишки или что там, крючки какие-то, дворец памяти, я вот научусь это делать, и все. Я буду знать все на свете, я буду знать все, что я захочу, я запомню все, что вот мне нужно. Но мнемотехники, они предназначены немножечко для другого. Когда вам нужно какие-то разрозненные знания прикрепить к своей памяти, и чтобы вы смогли легко к ним добраться. В принципе, они используются для каких-то вещей, которые, например, очень сильно нужны постоянно. Например, медики очень часто используют, юристы, которым нужно очень много чего запоминать. Но вот эти все мнемотехники и все вот эти знания, которые вы прикрепляете какими-либо путями, потому что это всякие там вот эти стишки и прикрепление к числам, прикрепление к обстановки каких-то ваших знаний. Это все, ну, ментальные зацепки, которые вы делаете для определенных знаний. Это не равняется целостных знаний, потому что целостные знания, базис по какой-то теме, это не отдельные факты. Это комплексные знания, в которых вы разбираетесь, которые вы хорошо понимаете, где вы можете анализировать, где вы можете синтезировать какие-то новые знания. Отдельные факты – это отдельные факты. Полноценные знания – это немножечко другое. Это то, в чем нужно разбираться, это то, куда нужно нырять, расширять свои знания, достигать понимания во всех аспектах, во всех терминах и так далее. Так что мнемотехника помогает запомнить какие-то очень сложные моменты, которые вам нужно долго достаточно помнить. Она поможет вам сдать экзамен, она поможет вам запомнить какие-то вещи, которые вам хочется вот по-настоящему, чтобы у вас закрепилось это в памяти. Но это не равняется полноценные, хорошие знания по теме. И последний миф, который, я думаю, я уже касалась неоднократно, но все-таки хочу еще раз его напомнить. Это то, что нам очень часто внушают, что вот все, что нам дано в детстве, это все. Ну, как бы вот, если вам дался какой-то набор, вот там, вам удается математика, вам там, удается еще что-то, каких-то парочку вещей, которые вот вы легко делаете, вам прям легко дается, все. Это все, что вам дано, другое можете не пробовать. К счастью, ученые уже давно нам сказали, что это вообще не так. Наш мозг пластичен, мы можем достичь чего угодно, мы можем расширить все свои знания в любом направлении. Наша память безгранична. Никто так и не смог полностью загрузить нашу память. То есть при правильных методиках, при правильном обучении, при правильном получении навыка, прокачивании навыка мы можем достичь чего угодно. Да, на определенном уровне мы можем этого достичь, потому что, например, не каждый хочет стать олимпийским чемпионом по плаванию, но многие из нас, я думаю, хотят научиться плавать. Мы все это можем, даже если вначале не получалось, и если даже первые 10 раз не получалось, и если вы вообще тонете как буёк какой-то, ну, в смысле, наоборот, не буёк, а просто как что-то тяжелое, в общем, вы тонете, вы все равно можете научиться. Вы просто можете путем определенных тренировок научить свое тело правильно двигаться. И то же самое со знаниями. Мы можем освоить любые знания, расширить свои знания и так далее. Возможности нашего мозга, к счастью, практически безграничны. Мы сами себя в этом всем ограничиваем. Да, есть определенные врожденные особенности, которые нам помогают освоить те или иные навыки. Либо какие-то физические параметры, они помогают. Да, они дают такой, знаете, фальшстарт для людей, у которых, например, балетное тело, да, они вот, когда они приходят в балет, они на голову сразу выше всех остальных, но это не говорит о том, что другой человек не может достичь, например, хорошей растяжки. Да, возможно, он не будет примом-балериной, примом-балерином, ну, в общем, вы поняли, примом. Но хорошего навыка он сможет достичь, поэтому мы сами себя ограничиваем, мы сами бросаем гораздо раньше, чем мы можем вообще начать, чтобы у нас начало получаться. Поэтому
очень много вещей, которые нам ученые сказали, что зависит от нашей установки. Все знают Кэрол Дуэк, я надеюсь, все знают. Она нам говорит о том, что есть установка на рост, установка на данность. Установка на данность нам говорит о том, что мы себе говорим, что мы вот ограничены, что у нас получается, пусть получается, все остальное я не буду трогать. Установка на рост нам говорит, что, ну, если не получается, я попробую еще раз, потом еще раз, и у меня обязательно получится. Все, что я хочу, я немножко потренируюсь, и у меня все получится. Я надеюсь, у вас такая же установка, у вас все получится, я вас верю. Не верьте во все эти мифы, вы можете гораздо больше, чем вы можете себе представить. Все, мои хорошие, подписывайтесь, ставьте лайк и до следующих видео. Пока-пока.